была высоко поставлена. Вот высоко поставлена. Потому что мне не надо, что сама себе положи на голову. Спасибо. Оля, у меня вообще после этого. Между ноги. Руки, вот так вот. Оля. Ну что? Вас оставили в стране? Это уж промежуток, наверное? Промежуток? Вот сука юниорка. Конечно. Это сравниваешь, да? Да.